Обычные тормоза — это один из самых элементарных механизмов, и если они начали скрипеть, то это значит, что пора ехать в сервис. Но если также скрипит Ferrari, возможно, владелец просто заплатил за это несколько тысяч долларов. Ведь на дорогие спорткары часто ставят огромные карбон-керамические тормоза. На треке это буквально чит-код. Они легче обычных, лучше держат перегрев и позволяют снова и снова тормозить с огромной скорости. Но потом этот же суперкар заезжает на парковку, слегка нажимает на тормоз и начинает визжать на всю улицу. Видишь ли, у таких тормозов огромные диски, большие колодки и, самое главное, очень жесткий состав, который на маленькой скорости начинает вибрировать и издавать тот самый мерзкий писк.